Так, у нас поклевочка. Сейчас уже сын будет вытаскивать. Так, остановилась. Потихоньку тяни. Так, почувствуй, что туго становится. Прямо как будто рыба там чувствуешь, что тянет рыба. И сразу дергай, подсекай. Что, бросила, что ли? О, давай. Давай, опускай, если что. Если будет сильно тянуть, опускай. На руку не наматывай. Что, большая такая щука, что ли? Хорошо тянешь. О, ничего себе. О, красота. Вот сынуля поймал щука. Все классно, нравится? Ну, это живец был. Ой, молодца. Так, сейчас, подождите. Так, у нас вторая сработала. Тут же, пока мы первую меняли, сработала вторая жертвица. Сейчас заходит, подсекем. И у нас ну давай. Ноги сейчас вытаскиваю. Вторую щуку. Так, почувствуешь натяжку, сразу подсечку. И как туго пойдет, сразу подсекай. Давай, все. О, есть. Ловите. Чуть не убежал. Чуть не ушла у нас. Ой, рядом совсем стояла возле лунки, а сразу под лункой. Вот видишь, как она смотри, съела хорошо. Вот, друзья, наш результат рыбалки, но это крупняк, еще мы мелочь сюда не высыпали, потому что потом собирать ее тоже до хера. Это вот основную, так, сын кидал сюда мелочь, а в основную не кидали. Сейчас в мешках вам сниму. Вот столько щук. Он опыт, смотри, какой. Он еще живой, даже опыт. Вот здоровый. Вот красота. Вот помог нам шуруповерт хороший. Сверлит хорошо, сверлили, жерлись, наставили. Короче, вообще четко. Шуруповерт Хеймердингер LB176S. У него идет 150 ньютон на метр. Получается 2000 оборотов в минуту. И получается на первой скорости вот ставим на режим сверления и первую скорость. И, ну и я еще на 20-ку ставлю сразу. Ну, аккумулятор вот 4 ампера. Вот сейчас смотрите, как он будет сверлить. Сам ледобур Нера идет, получается. Ну и там полукруглые ножи стоят для мокрого льда. Сейчас весна, и вот мокрый лед. Ну давайте сейчас вот. Забуривается вообще легко. Вообще без проблем бурит. Прет как танк. Вообще без проблем. Даже не останавливается, идет. Вот мокрый, видите, уже с водой. Аккуратно сейчас забудем, может вытянуть. Вот, видите, как вообще легко вообще бурит. Никаких проблем нету с этим. Вообще без проблем бурит. Вот набурили уже, короче, на одном аккумуляторе мы набурили без остановки. Вот поставили жерлицы, 20 штук здесь у нас стоит. Ну и плюс штук 10-15 мы бурили, может даже больше, ну для себя рыбачить. И вот жерлицы стоят. И ну, бурит без проблем, вообще бурит даже. Никаких проблем нету с ним. Вот. Так что, друзья, вот рекомендую. И брать его, не брать. Ну, мне нравится, он работает, все хорошо.